Всем привет, дорогие друзья, с вами мистер Рипперграфт, и сегодня третий выпуск механизмов. Как вы видите, тут он не один. Интересно, что ж мы сегодня будем делать? Да, вы как уже по названию поняли, конечно ж, камин. Да, вот кнопочка огонь, вот кнопочка тушить. Да, по-другому, я этот механизм, я не знаю, я не смотрел ни видео, я просто сам сделал, я не смотрел ни видео, ничего. Да, так, подождите. И так, переходим мы к этому каминчику. Да, переходим. Итак, вот я все приготовился. Да, вот что нам для этого нужно. Итак, мы берем кирпичи, ну, можно любой блок, кроме мягкой шерсти, что там еще называется. Ну вот вставляем по блокам, бля, забыл, фака, нахера. Итак, я просто забыл кнопки, да. Итак, кирпичи, вот, ну мне лично как-то удобнее про кирпичи делать, сейчас, вот так. Блин, ну чё я так туплю, блин, капец, обалдеть, да. Ну ладно, наверное, сейчас я кнопки 2 поставлю. Раз, два. Итак, мы сейчас выкинем кнопки, что мы хотели. Ну ладно, поставлю на стоп сейчас. Итак, ну вот мы сделали. Упсик. Ну ладно. Вот так что прокапываем. И второе. Берем. Раздатчик, бля, ладно. Так. Ну просто. Как чтобы... что объяснять там. Ладно, засовываем огненный шар. Ага, все. Что, дождь, бля? Нет. Ну ладно, засовываем огненный шар. Огненные шары чисто, но можно сразу 9 совать. Ну ладно, я посунусь так, и мы берем, протягиваем. Так. Ну да, ладно, я сделаю вот так. Вот так. Ну, как вы сейчас увидите, сейчас загорится. Вот она загорелась. Давайте я пока что так потушу, чтобы самому потом не загореться. Так, что нам взять можно? Ну, вот так давайте. Делаем, блядь. О, блин. Вот так, да. Вот так. Блин, на что я поставил? Не так. Итак, ломаем. Ну, можно не ломать, мне как-то плохо. Потом вставляем блок. И вот так. Да. Ну, наверное, любой. Сейчас. Вот. Бац. И все. Так, давайте я вам покажу, как это все прикрыть. Да, это все прикрыть. Сейчас мы я поставлю на стол. И так, все, я вернулся. Теперь будем украшать. Ну, как украшать? Закрывать, чтобы никто это не увидел. Они могут узнать, потому что как-то я вот странно сделал. Да, но они как-то делают еще, ну, другие вот, например, делают как-то по-другому, но я вот никак не пойму, как они делают это все. Вот тут нельзя оставлять. Делаем вот так. Так, потом делаем так, все равно потом вот это закрывать вот так. Так, и... Блин, да. Так. Угу. Ага. Блин. Ну вот и все. По-моему, все. Да. Сейчас мы берем вот это, посмотрим, как тут можно по-другому. Ага, тут по-другому, блядь, никак. Ну и так проверяем, все целое. Да, огонь целый, тушение целое, да. Так. С вами был мистер Рипперграфт.
третьем выпуске. Ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь. Пальцы вверх. Ну, все, что можно. Да, и всем пока. Да, еще раз подписывайтесь и лайки. Ладно, всем пока.